Здорово, народ могучий! Начинаю свой прямой эфир по вопросам. Так, ну как это будет происходить? Многие сегодня задают вопросы. Возможно, я окажусь в дороге, возможно, свет отключат, возможно, связи не будет и так далее. Ответ прост. Ответ очень простой. Я достаю из банки билет, зачитываю номер, набираю этот номер. Вот. Тот номер, который вытащен, он уже победитель. Неважно, он отключен, неважно, если даже он заблокирован, все равно он победитель. 15 билетов достаю, 15, как говорится, ножей разыграю. И все. Нет никакого, давай доставай вторую, давай следующую, давай. Нету такого. Те, которые новички, только-только подключились, напоминаю еще раз, на этот номер 914-229-0153, карта Сбербанка прикреплена. Вот. По ней отправляете билеты по 500. За одну операцию можно отправить любую сумму. Вот. Сколько зависит от суммы, сколько билетов. Например, если 10, то 5000. И все, у вас очень хорошие шансы. Самое главное, при отправке пишите сообщение получателю свой мобильный номер. Только вы знаете, какой номер отправлять. А то бывали такие случаи, по-моему, годик назад, в это же время примерно, или 2 года назад, одна цифра поменялась 6 на 9. Вот. В прямом эфире было неловко. Пришлось зачитать, пролистать все блокноты. Пришлось посмотреть операции. И только на смс-ке фамилия, имя, отчество вышло и номер правильный вышел. Набрал вот по этому номеру. Слава богу, еле-еле открутился. В прямом эфире, ребят, это было. Вот. Человек, в свою очередь, победитель, очень радовался. Ура, наконец-то и так далее. И сам даже не заметил, что отправил вместо шестерки девятку. Такой случай был. Если какое-нибудь неправильное или номер неправильный будет, только такое может случиться от вас. Потому что я сам все принимаю, все звонки, все сообщения и так далее. И сам печатаю, и сам кручу. Только один я, лично я. Вот поэтому вся ответственность только на меня. Вот так вот. Еще пару вопросов было на сегодняшний день. Разыграть ли будете точно 15? Да, точно 15. Это бесспорно. Вот, могу только предупредить, ребята, если, возможно, свет уйдет, возможно, отключится интернет и так далее. И так у нас хромает. Все равно повторно подключаться будем. Все равно. Несмотря ни на что. Ну, будем надеяться, что в воскресенье будет хороший день. Насчет участников. Участников, ребята, немного. Это уж точно. Так что нынче целых 15 ножей. Шансы велики. Шансы очень даже хороши. Те, которые приобрели билеты в сентябре, вот, их тоже я зачитаю. Они тоже участвуют. Потому что в сентябре не было розыгрыша. Вот поэтому перенесутся прямо в октябрь. В этот розыгрыш. Вы можете
дальше укреплять свои позиции. Дело в том, что несколько участников более 10 билетов уже имеют. Уже имеют. Так что у них конкретные шансы. Вот. А так, все решает фортуна, ребят. И этот волшебный из электрода крючочек решает. Кому выиграть, кому нет. Если нет вопросов, пойду делать ножи ваши. Вот. А так, после эфира, через некоторое время покажу. Про разницу между РВЛ и Эльмаксом. Разница, чтобы почувствовать разницу, ну, на словах скажу прямо, РВЛ или Эльмакс, скажем так, Land Cruiser 200 или Lexus LX. Вот и все. Кто из них Land Cruiser это РВЛ, а кто из них Lexus, соответственно, Эльмакс. Это уж бесспорно. А так, если говорить по чесноку, превосходит некоторым нюансам, некоторым путем испытаний, Эльмакс выходит впереди чуть-чуть. За счет чего? За то, что на режущей кромке не липнет сало в морозе. РВЛ липнет. Это не только зависит от шлиповки, но и от состава стали. Да, термичка играет тут огромную роль. Но если все это делает один человек, и это делает не первый год, скажем так, вот, то он наверняка что-то знает. Тут спора нет, на мой взгляд. А так, много спрашивает про Эльмакс. Эльмакс, до этого был Эльмакс, почему вдруг РВЛ? Ну, ребята, когда я работал с Эльмаксом, ну, кто видел, кто слышал, повторюсь немножко. Берлер Дильхольм меня отправил псевдо-Эльмакс. Из-за этого у меня возникли очень большие проблемы. Общение с клиентами, ножи стали ломаться, до этого никак не было. А я при работе этим сталем уже заметил некоторые нюансы, но в то время был молодой, как говорится. Вот. Так и делалось, и до сих пор по гарантии делаю Эльмаксы. Вот. Приходит Эльмакс, заменяю РВЛ. Разница-то небольшая, Lexus или Крузак. Ну, лям другой, лям всегда и так далее. Вот. А так, в данный момент в моей кузне имеется несколько сталей. Самая популярная сталь это Neolox в последнее время. По той простой причине, ну, более бюджетная. В моей компании самая бюджетная. Немножко хочу остановиться на этой стали. Ну, пару месяцев назад прибыл ко мне Neolox 2. Это более крепкая, более вязкая. И карбидов у нее чуть-чуть добавили перчку, как говорится. Это не то, что тот самый Neolox, который ребята получили по золотому декабрю. Это уже, ребята, ого-го. Чувствуется разница. Не то, что во время ковки, не то, что во время слесарки и так далее. А чисто по тесту, проведении своих тестов и отличными отзывами. Только вот так. Только вот так. Такие ножи, первые такие ножи сделал свои ребята приобрели из республики Саха, из моей родины, мои земляки, в частности, нижнеколымчане, из села Андрюшкино, аж 3 ножей.
Привет, ребята. Потом ребята приобрели из соседнего Тампонского района. Тоже хвалят. Я знаю, за что они хвалят. Вот. Так что, почему именно тем ребятам я отправил? Ну, они, во-первых, приобрели с помощью бартера. Вот. Кто-то на кости, кто-то на рога, как говорится. Вот. И в будущем все равно буду работать и с ними, и, возможно, и вами на бартер. Сталь во. Во-первых, нержавеющая. Это уж точно. Во-вторых, гибкая. И в-третьих, режущую кромку держит нехорошо, недостаточно хорошо. Держит. Ой, у меня батарейка сядет. Сейчас, секундочку. Вроде пошло. Вот. Так что Neolox 2 это не то что новое, а действительно удивляет клиентов. Вот. И третья цена радость. Вот. Так что, ну, если по-простому так говорить, аналог хашки сравнивает. Вот. Сталь германская, высоколегированная, да, вот поэтому. Да, похожие рисунки, свойства стали видны, если приглядеться невооруженным глазом, видны, как и у хашки. Вот. А насчет по сравнению хашкой и неолоксом, неолокс реально лидирует. В том плане, во-первых, гибкости своей, во-вторых, нержавеющей своей. Вот. Там не появляются маленькие такие пупырышки, типа ржавчины, где-то по ямочкам и так далее. Ну, соответствующего ухода вообще не будет, по идее. От хозяина вообще это зависит все. Вот. И второе, даже третье, ударопрочность. Да-да, ударопрочность. Вот. Грызу каждый раз, тестирую ножи. Вот и строгаю. После этого стою на них. Так, про розыгрыш что там уплыло. Так. Скажите про ножи, которые розыгрыши. Качеством какие же вы продаете или что? Продаете, ага. Не уступаю. Возможно, думает кто-то, штампует быстренько, чтобы делать, собрать что-то и разыграть. Нет, такого нет. Нету такого. Тут, как говорится, не надо слов. Надо получить, поддержать, поработать, держать в руках. Действительно, человек с экрана телефона лукавит или нет. Дело чести. Почему бы и нет? Зачем мне фуфло втюхать, потом и собрать заказы, чтобы фуфло продать? Это не по мне. Эта компания не позволит. Перед вами сидящий точно не позволит такого. Я прошел через эти стучки. Наверняка подписчик молодой. Только-только. Вот. Так, ну, раз на то пошло, РВЛ-ка, да, действительно на 4 ступени выше, чем Neolox. Цена соответствующая. Третий год держу цену. Ну, никак. Все вниз, вниз, вниз. А там, сами знаете, после коронавируса все до сих пор там война не война. Знаете, где находится доллар. Знаете, куда перевалил евро. А я приобретаю за евро эквивалент.
Но все равно держу цену. Специально для вас. Вот так вот. Ну, и потом PGK суперская. Те PGK будут в розыгрыше. Я после этого эфира, чуть погодя, тут нужно немножко подтяну и на обзорчик покажу. Так, раз, два, три ножа, чуть погодя. Вот. Ну вот, у них сталь уже PGK. Что такое PGK? Самая высокоуглеродистая сталь. Вот поэтому ржавеет, темнеет при хорошем, привет мельный, хорошей уходе, все равно остается блестящей и так далее. Но, ребята, PGK действительно удивляет. Стабильно 63. Ну, если поджимать, 65. Ну, 63 это довольно чуть выше золотого середины. Вот. Удивляет сильно. Хороший. Ну, как освобожусь, после розыгрыша начну постройку следующей недели гаража. Ну, быстренько что-нибудь соображу. А то у нас холодно, тут по 20 минус. Снег уже вот так. Машинка на улице, холодно ей. Вот. Потом заказы имеются по PGK. Их на публике видео отправлю. На канал посмотрите. Действие данного ножа. Будете удивлены. Это уж точно. Но это трудно передаваемое ощущение. То, что я чувствую, не каждый чувствует. По той простой причине, все не кузнецы, правильно? Ну, поэтому. Ну вот, если вдруг человеку дать, который ходит в «Жигулях», имеет сразу Lexus, ну, такое ощущение буквально. Буквально так. Хорошая сталь. Не только сталь, но и вся работа моей компании только будет улучшаться. Так, вчера был вебинар. Вот, ну, нынче такое слово вебинар. Поставщики, те, которые поставляют мне сталь из-за бугра, представляли таких сталей. Да, цены у них очень, говорят, дорогие. Да, покажу. Терпение благодетель. Но вблизи к Новому году сюрпризов будет немало. Надеюсь, если поставкой данной стали задержки не будет, то и успею продемонстрировать вообще суперские стали, которые в России нет. Еще не довезли. Вот, так что любители экзотики, любители настоящих и дорогих игрушек, будет сюрприз хороший. Вот так вот. 20 минут калякаю. Надеюсь, всем было ясно. Пора и мне работать. Минут 40. Потом обзорчик и спать. Завтра трудный день. Итак, ребята, участвуем. Те, которые участвуют, свои позиции укрепляем. Вот. Ножи отменные, будут в срок. Вот. Так что шансы у всех равны. Это уж точно. Но увеличить свои шансы никто не запрещает. Да, до воскресенья. Нет, до завтра. Завтра еще в это же время выйду, подтяну. Может, кто впервые подключился, поставьте там колокольчик,
подписаться и колокольчик. Если какая-то информация, сразу информация приходит на телефон, не пропустите ничего. До завтра, ребята.